Всем большой привет, с вами Ксения Калма. Мы уже обсудили с вами бьюти-тренды на лето, но сегодня рассмотрим одежду, обувь и аксессуары. И самое главное, рассмотрим тренды, которые применимы в жизни на каждый день. Итак, давайте начнем с цвета. И три самых актуальных оттенка — это ледяной голубой, фисташковый и сливочный. И на самом деле это закономерный шаг, потому что сейчас у нас глобальный тренд на естественность, легкость, природность, а эти оттенки тождественны небу, земле и солнцу. Наиболее свежо выглядит именно голубой, как на фоне других трендов, так и просто в летний сезон это классный цвет. Помимо этих цветов также выделяется теплый карамельный, мока-мусс, коричневый. Как я говорила в прошлом видео про тренды, коричневый — это наш новый черный. И все так же актуален розовый, именно приглушенный розовый, такой пудровый. Это основные летние оттенки, и классно то, что они все хорошо гармонируют друг с другом. Один из самых главных трендов этого сезона, я бы даже сказала ДНК лета 25, это спокойная уникальность. Именно, знаете, такая не сумасшедшая, не вычурная. Здесь больше про хендмейд вещах, дарить вещам вторую жизнь, дополнять свою одежду какими-то деталями, которые можно не сразу заметить. Это могут быть классические брюки, но с интересной фактурой. Это может быть лонгслив, вроде бы базовая вещь, но с какими-то интересными рукавами, может быть воланами, вырезами. Следующий тренд — это воздушность и расслабленность, то есть отсутствие каких-то четких, строгих линий, больше мягкости. Это может быть летящая воздушная фактура верха, да, у тех же самых топиков, каких-то платьев. Если говорить про верх, то это воздушные тренчи. Также сейчас набирают популярность укороченные варианты. В этом же тренде можно упомянуть длинные юбки, которые а-ля русалочка, то есть обтягивают бедра и снизу немножечко клеш. Материалы в основном используются мягкие, струящиеся, как раз подходящие под лето, даже на самые жаркие дни. И здесь мы видим не только юбки макси, но и более укороченные варианты, но похожей формы. Также для разнообразия к юбкам могут добавляться ремни, в основном это какие-то массивные, акцентные. Следующий тренд — это природные аксессуары и элементы. То есть, например, это сумка с ракушками, какие-то браслеты, серьги. И классно то, что этот тренд можно сделать даже своими руками, особенно если вы собираетесь на море. Следующий тренд — это в целом морская тематика. Например, мягкая полоска, которая наиболее выигрышно выглядит на хлопке, льне. Также рубашки. В этом сезоне мы увидели больше приталенных моделей. И здесь же хочется упомянуть пижамные костюмы. Не только в полоску, а в целом вот эта пижамная эстетика. Знаете, будто бы вы сидели дома и резко решили выйти на улицу, там, например, за кофе. Это будет очень актуально летом. Самое главное — почувствовать меру между максимально домашним и все-таки домашним стильным. Следующий микротренд — это шарфики и банданы, которые можно носить как на голове, так в качестве топика, повязать на шею или на сумку. Этот небольшой аксессуар, мне кажется, был как-то забыт последние годы, именно поэтому он сейчас выглядит свежо. И наиболее мило будут выглядеть вязаные варианты, и это не настолько про практичность, насколько именно про эстетику. Следующий тренд на прозрачность и, наконец-то, ту самую, которая применима в жизни. Это получилось благодаря актуальным тенденциям и стремлениям к воздушности, к легкости. Принцип прозрачности в основном используется на верхней части. Это могут быть какие-то лонгсливы, которые облегчают образ и делают его более невесомым и воздушным. И это можно применить даже в самом базовом гардеробе, просто с джинсами, просто с какой-то юбкой. Следующий тренд — это материал замша. Я бы даже сказала, что это уже не столько тренд, сколько база. Она очень хорошо вписывается в актуальные образы, она в целом практичная, вписывается и в базовый гардероб, и в какие-то интересные образы. Поэтому, если вы давно приглядывались к этому материалу, но сомневались, то сейчас, возможно, самое время. Следующий тренд можно описать сразу несколькими словами. Это ажурная ткань, современное кружево, бантики, ленты. Я думаю, на примерах будет понятна эта эстетика, и наиболее выигрышно она выглядит в белых цветах, бежевых. Следующий тренд — один из основополагающих, который мы уже с вами ранее обсуждали, но он сейчас продолжает набирать популярность, развиваться и немного видоизменяться. Это, конечно же, бохо. Ему характерна расслабленность, натуральность, близость к природе и одновременно с этим нарядность. Плюс бохо сочетает в себе сразу несколько трендов. Это натуральные оттенки, замша, бахрома. На контрасте с бохо у нас спортивный стиль. И на показах мы увидели много ветровок различных, также гоночный стиль, байкерский. И на самом деле интерпретация этого тренда очень индивидуальна в зависимости от вашего выбора цвета, фактуры. Можно даже создать нежный образ, а можно более яркий и дерзкий. Здесь же можно упомянуть упрощенный балет-кор, то есть он уже не настолько нарочито яркий, он выглядит уже более базово, как будто бы вы просто собрались пойти на йогу в парке. Это и леггинсы клеш, и какие-то лонгсливы с завязками. Далее майки. Мне кажется, это самая базовая вещь на лето, которая есть у каждого. Но если в прошлом году использовались более закрытые варианты, практически до шеи, то в этом году вырез становится ниже, открываются ключицы,
джинсы. И еще из нестандартного это двойная майка, то есть одна майка надевается поверх другой и вот так немного выглядывает. Далее два трендовых принта на это лето. Это, во-первых, винтажные цветы. Знаете, будто бы сошедшие из картин Клод Моне, вот такие вот немножечко расплывчатые, даже может быть где-то в японском стиле. Второй принт это горошек. Мне кажется, очень давно его не было, и вот сейчас он начинает внедряться в базовый гардероб. Это могут быть и юбки, и блузки. Я люблю быть в курсе новых трендов, думаю, как и вы, но, конечно, важная часть это их применение. Тренды помогают сделать образ более ярким, необычным, но в первую очередь это должно быть гармонично с вами. И, безусловно, этому можно научиться и применять не только в своем гардеробе, но и обрести новое призвание. Благодаря знаниям стайлинга вы можете стать персональным стилистом, участвовать в съемках и даже развивать собственный бренд. А еще сумеете продвигать свои услуги и работать с клиентами и брендами. Ну и, конечно, чувствовать стиль во многих бытовых вещах и воплощать свои идеи. Всему можно обучиться за 4 месяца на курсе «Стилист» у одной из лучших школ в модном бизнесе, где учились известные бренды и блогеры, это Fashion Factory School. У них много практики и лекций от известных экспертов, каждый из которых имеет свой неповторимый стиль и авторскую методику. А один из них — стилист Алексей Сухарев. Кстати, все студенты становятся частью комьюнити, а так как школа известная и авторитетная, бренды часто обращаются к ним за стилистами. Я считаю, это уникальный шанс для вашей карьеры, к тому же вы получите доступ на платформу N2B для работы с клиентами из любой точки мира. А лучшие выпускники пройдут стажировку в международном бренде Lucio. Если вы хотите попробовать себя в модной индустрии, то смотрите все подробности по ссылке в описании, плюс там будет бесплатная консультация. А по моему промокоду CALM скидка до 40% на любой курс. Давайте обсудим обувь, и, во-первых, это кастомизация кроссовок. Это может быть какая-то вышивка, замена шнурков. И в целом сейчас в тренде винтажные кроссовки, не массивные, и материалы такие мягкие, опять-таки замша. Также в тренде легкие сандалии, те самые вьетнамки, которые пришли к нам на смену биркинштокам. И в целом сейчас приходит тренд на ремешки, как в сандалиях, так и в туфлях. И забавный тренд, который называется а-ля тапочки. Опять-таки, надеваем свою пижаму, и чтобы выйти на улицу быстро, что мы делаем? Надеваем тапочки. То есть в эту эстетику вписываются мюли, балетки с открытой пяткой и все в этом духе. Если говорить про тренды в сумках, то здесь прослеживается 3 пункта. Это игривость, легкость и практичность. Первая сумка, подходящая под эти термины, это East-West. Почему эта сумка называется так? Потому что East-West, то есть вытянутая по горизонтали. И для того, чтобы удобно ее было носить, используются длинные ручки. Обожаю эту модель сумки, потому что в нее вмещается все самое необходимое по минимуму, и в то же время ее можно носить удобно с любым верхом, даже объемным. Второй вариант сумки, когда нужно взять уже не самое необходимое, а все самое необходимое, то здесь нас выручают объемные хоба, которые были еще и в прошлых сезонах, но сейчас это все немножечко видоизменяется, но суть таких сумок остается той же. Это такие немного бесформенные, объемные, в основном из мягких материалов, замши. Они дарят образу расслабленность, а так как это опять-таки вытекает из стиля бохо, здесь может присутствовать бахрома. В целом сейчас прослеживается тренд на большие объемные сумки, как твердой формы, так и мягкой, но самый лучший тренд для минималиста — это замша. Вот просто выбрать любую сумку, которая вам нравится по форме, из замшевого материала, и уже будет образ выглядеть актуально. Единственное, на лето я бы обратила внимание на более светлые оттенки, потому что к насыщенным коричневым мы уже привыкли, а светлое будет выглядеть уже как-то необычно. Из нестандартных сумок это сумка боулинг. Обычно это прямоугольная сумка с застежкой по всему периметру. Они есть побольше, поменьше, но все равно вот эта вот характерная ее особенность прослеживается. Из самого необычного это сумка-браслет. Сомневалась, вносить это в видео или нет, потому что это не настолько практично, но все-таки летом, когда хочется, например, пойти на свидание, на встречу с подругами, именно в качестве аксессуара можно использовать эту акцентную вещь. Ну и последний тренд в сумках, мой самый любимый, это ручная работа. Возвращаемся опять-таки к самому первому тренду на уникальность, на handmade. Сейчас у нас скоро начнется летний сезон, отпуска, каникулы, поэтому самое время, возможно, попробовать новое хобби и сшить себе сумку. Предлагаю посмотреть вам мое видео с бьюти-трендами, чтобы понять всю картину грядущего сезона. Ну а сейчас конкурс. Я хочу подарить сертификат на 2000 рублей «Золотое яблоко». Для этого нужно выполнить всего лишь 3 простых условия. Первое — это быть подписанным на мой канал, второе — поставить лайк на видео, и третье — написать любой комментарий. Также в моем телеграм буквально на днях выйдет новый конкурс с моим самым любимым косметическим брендом, французским. Там у нас будет шикарный подарок из нескольких средств, поэтому переходите в мой телеграм и участвуйте там тоже. Ну а я желаю вам удачи, не только в конкурсах, но и просто по жизни. И до встречи в новом видео. Пока!